сразись со мной достойно. Мне никогда не надоест. Немного времени. Увы, битвы иногда не избежать. Еще! У Браума Никто мне не помешает. Один клинок, одна цель.
богиня добра. Даже духов можно сокрушить! Я думала, враг сильнее. Мне кажется, или туман приближается. Смотри! Не дергайся. Малик сказал, ожерелье защитит нас. Ага. А ты видишь тут Малика? Тихо. Слышал? Там что-то движется. Подожди! Не бросай меня! Ржавые крючья. Старая команда Гангпланка. Не знаю, кто это такие, но они выжили чудом. Нет, это не чудо. Пошли, нужно разобраться. Ржавые крючья. Девушка, которую я ищу, пришла сюда за ними. Тогда твоя подруга в беде. Это опасные ребята. Да, поспешим.
Какой теплый ветер. Если честно, Браум скучает по холодным объятиям Фрельорда. Холодные объятия? Звучит не очень заманчиво. Фрельорд – суровый край, но стремление выжить сближает людей. История у костра, охота на элнуков при лунном свете. Абухру, скажи мне, что объединяет вас? Мать-змея, море. Мы служим богине, и она благословляет нас бесконечным урожаем. Многие ее благословения весьма вкусны. Ха-ха, да. Вкусная еда здорово объединяет людей. Могучий фрельорский воин по имени Олаф однажды сразил огромного ледяного змея и приготовил из него похлебку. Его деревня пировала несколько месяцев. Ну вот, и есть захотелось. Ну, тогда пошли со мной. Желудок Браума укажет путь. Ясу, давай немного поговорим. Если ты настаиваешь. Я хочу узнать тебя. В бой лучше идти с друзьями, а не с чужаками. И у тех, и у других есть свои минусы. Ха, я знаю, что привело тебя сюда. А какой была твоя жизнь в Ионии? Что тут рассказывать? Я всегда был бродягой. Иду туда, куда дует ветер. Рассказал бы больше, да в горле пересохло. Ты любишь выпить, это я знаю. Помогает терпеть людей. Даже меня? Давай выясним. Тогда выпьем за новых друзей. И упрямых незнакомцев. Добрый вечер, Ясуо. Я вижу, ты уже утолил жажду. И не раз. Еще глоток, и я перестану тебя замечать. Что тебя тревожит, братец? Я никому не брат. Уже нет. О, в каком смысле? Когда-то у меня был брат. Его звали Йона. И где он сейчас? Я убил его. Остались еще вопросы? Браум не знает, что сказать. С ума сойти. Браум уходит. Можешь остаться, только сиди тихо. Правда? Да, просто не задавай вопросов. А историю хочешь? Браум. Ладно, ладно. Думал, что охотники за головами посмеют сюда сунуться. Вы не за тех нас приняли. Убийцу распознать несложно. Я не охотник за головами, но если вы обидели девушку, сильно пожалеете. Твоя девушка порешила моих лучших ребят. Ей не понравилось, что босс отвез ее солнечный камень на сумрачные острова. Если она хочет, чтобы ее сожрал туман, это не мои проблемы. Особого защитного ожерелья у нее нет. Погоди. Этот камень у тебя на шее. Где ты его взял? Ха. Ты ведь прекрасно знаешь ответ, вестница. Убить их. Чтобы они выросли, их нужно испытать.
Вот это тебе! Богиня нас благословила! Слишком просто! Я только разогрелась! В следующий раз ты победишь! Развлекайтесь. Разве это битва? Подставляйтесь! Случайно попали. Испытание Бухру дарует мудрость, но стоит зубов и крови.
Ветер несет смерть. Мне никогда не надоест. Неплохо. Намного лучше. Я знаю лишь один способ научить. С помощью кулака.
Проклятие. Если мне конец, я и вас с собой прихвачу. Не глупи. Этот амулет единственное, что сдерживает тени. Тогда советую бежать. Голос из тумана. Он взывает ко мне. Убирайся обратно во тьму! Хватит убегать. Убирайся туда, откуда явился. Быстро, как возмездие. Прими мою благодарность. Свет богини! Yeah!
новым победам! Там впереди храм. Возможно, девушка, которую ты ищешь, укрылась внутри. Проклятие. Почему она ушла, не сказала мне ни слова? Нет уж, на этот раз я исполню свой долг. Да, лучше держаться вместе. Давайте пойдем в храм Бухру. Друзья! Разве это битва? Тебя.
лицо! Не подставляйтесь!
направляет ветер. Ледяного тролля! Вот теперь я улыбаюсь. По заслугам. Поможет. Победа!
Ну, раз нужно. Победа не приносит радости.
перед тобой вестница. Может, в следующий раз ты победишь? Смерть похожа на ветер, всегда на моей стороне. Никогда не надоест. Это, кстати. Богиня указала путь. Драка? Ну, раз нужно. Напряги силы. Мне никогда не надоест. Пронзительно!
быстро, как возмездие. Спасибо за доброту! Заслугам. К новым победам! Взялся за дело!
истина уже здесь! Не подставляйтесь! Никто мне не помешает.
бою мы узнаем друг друга. Большое спасибо. Благодарю. Умрешь быстро. Мой щит стал тяжеловат. Взгляни буре в лицо. Я ждала этого момента. Аж на сердце потеплело. Ты мой щит. Брось меня! Спасай Поро! Так победим! Хорошо, когда рядом друзья. Огромное спасибо! Мою благодарность. Прости меня. Еще немного. Yeah!
Неплохо. Сердечный.